сука, ты охуел? Это фильм Хрэмбо. Не обязательно ложись. Бля, ты хоть нормально кинул, а то будем до утра ждать. Я не знаю. Теперь хер подойдешь. Не подойду. Рандомно. Снижать. Вот рядом присел, прям рядом со мной. Извини. Ты жив? Покажи дырку во лбу. Баллон улетел. Такая вороночка. Старим? Повторим. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. У меня еще один есть. И большой есть. Большой будет пиздец, я думаю. Только надо будет заново костер возбуждать.